Вот очень удобная утварь. У нас уклон Белерис. Вот, смотрите. Buzdolabına mı? Tabii. Ага. В холодильник очень удобно. Evet. Bak şöyle şeyler. Atmadın sen bana. Şurada var. Ага, то есть вот таким образом. В холодильничек можно все укомплектовать, чтобы все влезло у нас. Вот видите, в 2, в 3 этажа. И отдельно уже такими тоже продаются. Как комплектами, так и отдельно. Если кому-то надо добирать. Макарна, пожалуйста. Bugün